Как вы оказались на строительстве южноукраинского энергокомплекса? Ну, я до этого работал на строительстве Ковровского ГРЭС 2, вот, 4 года. Я с начала 71-го и 75 -го. Строилась перевалочная база на Кавунах. Перевалочная база, значит, ну, какая наша деятельность. Там, там нам передали, не помню, с какой стройки, э, бэушный кран КС-5042, 50 тонн и козловой. Вот его монтировали темовцы, значит, для того, чтобы разрушать дерусы, ну, для погрузочно работ. Ну, естественно, этим краном, значит, ввели мне в хозяйство, я подбирал туда коллектив. Пошли уже грузы, то естественно надо было один панелевоз. Было мало. Мы эти панелевозы, как по-народному говорили, луноходы, строили значит, еще пять штук. Их у нас всего было около восьми, не помню, то ли 7 то ли восемь. Скрепера были поставлены нам специально для этого переоборудования. Мы ковши убирали, площадку. Ну, самое приятное то, что вот мне пришлось да не только мне, моему поколению работать вот с такими великими людьми, вот с ветеранами войны. вот я же говорю Рогожкин Алексей Никитич Василия, вот Константин Иванович, я с ним работал до 81 -го года, он приехал в 76 мы вдвоем так до 81-го, в 81-м 81 он ушел на пенсию, я стал вот на его место. Василий Ади, Анищенко, тоже ветеран войны, вот, Матулевский, Терещенко, Петр Павлович, такие вот, вот люди, которые учили нас, молодых, как надо работать. Возьмем, второй 82 год, пуск первого энергоблока, и мы отделом главного механика имени принимали очень активное участие в этом деле. Ну, я уже сказал, что в 1981 году Константин Иванович Василяди шел на пенсию и прямо на торжественном будем -то, собрании там, на БОВО собирается лепись соседенько говорят, что тебе очень будет трудно, дорогой позволять возглавлять после такого человека коллектив. Ну, тем не менее, дрожь прошла немножко, ну, он говорит, мы тебя поддержим, вот тебе надо браться за это дело и возглавлять. Первый на блок реакторное отделение в основном кранами реакторное отделение, оболочку кранов, это СКР, Скажем, 2200 бетон подавались с кранами. Вот. А, э, что такое непрерывный бетон, э, значит, в уволочку реактора, там, значит, это надо знать, потому что ну, непрерывный бетон, это более часа приостановка, и уже там в общем последствия нехорошие. Так вот, на втором энергоблоке, на строительстве реактора, значит, мы... Э, приспособили кладку бетона в реакторное отделение, именно в оболочку реакторное отделение, без практически ручного труда. Это бетонный завод, загружается вертушки, подвозит к бетонососу, который стоит на нулевой отметке, нулевой отметки бетон-насос, а он бетон-насосы были, особенно итальянские, которые способны были подавать по вертикали на 80 метров и по горизонтали на 400 метров. Ну, вертикаль 80 метров, это доставалось. Как же по периметру? Мы у нас был один, так сказать, БН-80-20. Мы с него, его установку сняли с шасси, поставили электродвигатель мощнейший и закинули краном на отметку, ну какая бетонировалась отметка там с реакторного отделения. И этот бетоносос, который на нуле подавал, тот бетоносос, который распределял бетон по, по периметру, и таким образом мы забетонировали практически до 80. Ну, полностью реакторное отделение. Это очень процесс, так сказать, ответственный, потому что где-то цепочка прервалась, и остановка, все обратно. А круглые сутки, и меня не было ни ночи, ни праздников, ни, ни дня тем более. Дело главного механика, значит, это у нас тогда было э, где-то пять участков, э, значит это это транспортный участок, э, крановый участок, участок малой механизации, участок НСО, это нестандартное оборудование, это где затоляли все возможные там э, закладные, ну, сварочный такой э, цех с площадкой. Если сарит, ну, вот, токарный цех там был и э, был еще у нас, но это уже попозже, это я об этом отдельно скажу. Вот мы э, организовали каменный э, цех для, э, во времена, так без денег, чтобы иметь какие-то средства денежные хотя бы для отправки в командировку ездили тогда часто. Вот, но ну, я опять перескочил, да. Так вот, э, в частности, при пуске первого, второго, третьего энергоблоков, э, значит, Руэль Васильевич получил мне сделать символические ключи. Значит, э, у нас два было таких вот э, слесарей. Э, я на них говорил, точмехи, это Кудык Василий Николаевич и Парфенюк Анатолий Владимирович покойный, молодой, ушел. Вот они э, готовили вот, э, символические ключи для всех этих трех энергоблоков. Они где-то есть, эти ключи, это Игорь вручал э, на торжественном э, сдаче Блока Фуксу. Вот и это было в печати, может вы помните, всегда поднятый был вверх ключ этот. Ну, я что так заостряю внимание, потому что у меня слух прошел, что уже говорят, что эти ключи готовил ЦЦР. Но это далеко не так. Потому что ключи готовил для трех блоков. Символически именно отдел на механика. Там где-то в торце мне Анатолий, когда я относил, этот торжественный момент Сич в кабинет. Вот я показывал, чтобы было ОГМ вкус. Отдел главного механика считался вот одним из таких решающих отделов. Мы в 80-е годы отдел главного механика за 10 лет, там по 90-е годы, по-моему, проводились со соревнования. Если за 10 лет это 40 кварталов, то мы 25 кварталов занимали первые места именно в то время со соревнования. Это дипломы выдавали, знамя приходящие. У меня в 1976 году родился сын. 6 ноября он рождался на Херсонщине. И мне позвонили в 6 часов утра 7 ноября перед парадом. И Я жил на пятом этаже. Я такой был восхищен, что выходя из дома, из подъезда значит, на парад идя, меня уже поздравляют с рождением сына. Ну, то, что поздравляю, то, что я шел в колонию, а трибуна стояла возле вот там, где сейчас Копейка, вот, и колонна шла мимо третьего общежития, мимо одиннадцатого дома, сюда вниз до Пяточка. И меня с трибуны уже горелого летенного сына поздравляют с рождением сына. Ну, это гордо. Понимаете, я считался тогда, что у меня первый значит, ребенок родился именно на, на этой стройке, хотя здесь ни больница, ничего не было. А потом я горжусь тем, что я проработал именно с такими личностями. Сосединка, Фукс, Стулин, вот, Загорский. А потом, я работал с такими корифеями, с монтажниками. Был Церковец Владислав Ильич, Жуковский Анатолий Григорьевич, Костенко Николай Филиппович, Бузевич. Это все были, так сказать, люди, с которыми рука об руку ну, решали вопросы и работали совместно. Они чем-то подсказывали, чем-то помогали. Ну, в общем-то, а потом я горжусь тем, что у меня коллектив был один из лучших. Я еще раз повторюсь, это Буряк Александр Николаевич, мой помощник. Это Восьмачка Анатолий Антонович, Безуб Иван Степанович, Хомутовский Николай Владимирович. Это были люди, которые решали вопрос, не считаясь со временем. Коллектив был очень дисциплинированный и... Э, слаженные именно в отделе главного механика. Не потому, что там Граб руководил Ивана или Петрова, потому что так сложно. Машинисты кранов – это люди, которые э, высоко профессиональные и высокодисциплинированные. Они обучались, они должны э, режим работы, поддерживайте технику в рабочем состоянии. Самое главное, безопасность работ на их шее, потому что кран, это есть кран, это объект повышенной опасности был. Вот. И потому всегда у нас слажено было и в коллективе, и дисциплина труда, и ответственность на высоком уровне. Главное, конечно, вот коллектив. Я всегда им дорожил. Всегда гордился и всегда выставлял его как лучшим в коллективе строителей. Очень, очень проскорбно, что многих из них уже нет в живых. Но земля им пухом и вечная память. Вот а те люди, с которыми... Я и до сих пор они здравствуют, это и стулин Николай Константинович, и Демин Владимир Петрович, и Оленик Олег Павлович, ну Демин там семья, и Демин, и Владимир Петрович, и Лидия Николаевна, они с первых, с первых дней начала строительства, и бурях Александр Николаевич, и Васьмачка Анатолий Анатольевич, Комутовский Николай Владимирович, болеет, но он. Здравствуйте, я Загорский Владимир Степанович, Миронова Андреева, Вера Андреевна, это наш, так сказать, вдохновитель и, и, и вообще идейный человек, Релова Алевтина Васильевна, Колпаков Николай Иванович, это те, которые начинали вот те вопросы на, на начале стройки иде, идейного воспитания человека. вот. Ну, прежде всего, конечно, здоровье. Цурик Василий Андреевич, надо вспомнить, он тоже где-то болеет. Вот. Долгих лет жизни, здоровья. И говорилось всегда, что Бог создал землю, а все, что на ней, создано строителями. Потому что строители это созидатели. И все, кто в этом участвовал, имеет большое счастье.